Приветствую всех на канале «Жизнь женщин». Каждая из нас сталкивалась в жизни с обидами. Оно и понятно. Не всегда наше поведение устраивает других людей, а их поведение не всегда устраивает нас. Как говорил Ларош-Фуко, люди мелкого ума чувствительны к мелким обидам. Люди большого ума все замечают и ни на что не обижаются. Есть такая категория людей, которых систематически унижают, обижают, используют, обесценивают. Это копание в мотивах другого. На самом деле нет ничего плохого, чтобы попытаться понять окружающих, почему какой-то человек сказал или сделал что-то. Понимать, что ожидать от конкретных людей, что у другого в голове. Это отличный навык, который психологи называют ментализацией, когда человек может лучше понимать чувства и мысли свои и других. Это помогает ему лучше адаптироваться в мире. Но именно в случаях, когда кто-то вас регулярно обижает и унижает, срывает свою агрессию, сливает в вас весь накопившийся негатив, попытка понять другого очень подводит. Почему они так делают? Почему начальница на работе постоянно грубит, плохо обращается, относится предвзято, и после разговоров с ней я чувствую себя просто каким-то мусором? Почему после общения с мужем я постоянно чувствую себя самой никчемной женой и самой ужасной матерью во всем мире? Почему женщина в очереди толкнула и нахамила мне? И находятся ответы. Про начальницу: она, наверное, несчастна, в разводе, без детей, вся ее жизнь – работа, и она так одинока. А я вон какая счастливая, и семья, и дети. Мне-то есть к кому возвращаться после работы, вот поэтому она и злая. Или про мужа. Ну да, у него такая мать, отец рано их оставил. Да и я вот сегодня опять с ужином не успела, сама виновата. И вообще он пашет, устает. А женщина, которая толкнула, однозначно несчастна, забита жизнью, накопилось много злости и горечи. Вон стояла у кассы в старом пальто и в корзинке одна дешевая колбаса. Несчастная. Но чаще приходят вопросы. Ну что я сделала всем этим людям? Почему они так ко мне относятся? Все меня обижают. Бывает, не везет хорошему человеку. Начальники, коллеги, семья. Все будто сговорились, так и норовят обидеть. А у человека еще и детство тяжелое было. Мама любила брата больше. Обида все помнит. Яблоко раздора. Помню, в детстве был такой случай. Мама пришла домой с яблоком и отдала его младшему братику, а мне сказала, что поскольку яблоко всего одно, мне яблоко в этот раз не будет. Я очень обиделась и на всю жизнь запомнила этот случай. Ну неужели нельзя было яблоко поделить пополам? Подумаешь, какое-то яблоко. А ведь из-за него вся жизнь может пойти по негативному сценарию. И дело вовсе не в яблоке и даже не в маме. У некоторых людей от природы заложено обостренное чувство справедливости. Причем под справедливостью они подразумевают все поровну. Случай с яблоком – наглядная тому иллюстрация. Это по-настоящему травмирующее психику ребенка событие. Возникает обида, причем на всю жизнь. Из-за этой обиды появляется помеха. Человек растет, опыта прибавляется, а психические характеристики остаются на уровне ребенка. Человек становится неспособным адаптировать многие жизненные ситуации. Часто обижается по пустякам, чем мучает себя и окружающих. И что самое ужасное, обида имеет тенденцию накапливаться и расти. В детстве, после случая с яблоком, ребенок получил небольшое переживание, поплакал немножко и тут же отвлекся на что-то другое. Но обида осталась. В дальнейшем, с годами, когда человек вспоминает этот случай, ему все больнее и тяжелее об этом думать и говорить. Более того, одна обида цепляет за собой другие. И вот нас уже все обижают. Но дело не в окружающих людях, а нас самих. Наша, родом из детства, обида на маму портит нам всю жизнь. Виновата ли мама? Нет, не виновата. Она, судя по всему, имеет совсем другую психическую природу. И все равно обидно. Так почему же мы не помним те килограммы яблок, которые мы получили от родителей?
но всю жизнь помним то единственное яблоко, которое нам не дали. Разве это не глупо? И даже когда понимаем всю абсурдность ситуации, все равно ничего не можем с собой сделать. Как же быть? Неужели так и пройдет жизнь под грузом старых и новых обид? Или вот еще случай. В детстве есть такая шутка, когда тебе за шиворот насыпают снега и еще хлопают по спине. Чаще, чем с другими, со мной приключалась именно такая история. Когда я выросла, со мной продолжали случаться подобные ситуации. Если в автобусе кто-то кричит, то обязательно на меня. Мне больше 50 лет, и люди все это время окружают меня издевками, ссорами, криками и нападками. Я хочу радоваться жизни, а внутри горечь и постоянно обида на всех, на все и на свою судьбу прежде всего. Недавно коллега по работе, молодая женщина, сказала мне: «Нина, у вас все время вид, как у побитой собаки. Если вы улыбаетесь, такое ощущение, что вас за уши сзади кто-то подтягивает. Что с вами происходит?» Меня как снегом по спине окатило. Та же самая дрожь по телу и чувство вины. Как же так? Я стала такой, какой больше всего боялась быть, жалкой. И я начала вспоминать о том, как я себя вела, как чувствовала, когда мне казалось, что меня намеренно обижают. В этот вечер всю дорогу до дома меня душили слезы. Что же я наделала со своей жизнью? А знаете почему? Я осознала, что вызывала весь огонь на себя. Опущенными плечами, тоскливыми глазами, щенячьей виной в уголках губ. Всем своим видом показывала, готова стать жертвой и стала ею. Незнакомые люди, которым на меня было наплевать, видели меня и действительно плевали, потому что так поступают с обиженными. На них воду возят. Я и возила по своей собственной воле. Этим открытием я буквально хлестнула себя по щеке и впала в ступор. Хитрость заключается в том, что человек совсем словно бы не в контакте со своими интересами и чувствами, со своей злостью, обидой, униженностью, яростью. Некоторые начинают анализировать другого. Не я несчастный, меня только что обидели, унизили, мне плохо после общения, это другой такой несчастный. Я не злюсь, как я могу злиться на такого человека, который только сочувствия заслуживает, жалости? Но он такой несчастный, мне его даже жалко, вместо того, чтобы сказать себе: другой вообще-то не имеет права так со мной обращаться. В нормальных случаях, когда люди пытаются понять других, это про то, что отношения углубляются, открываются новые грани, происходит комфортная адаптация, растет удовлетворенность в контакте, что-то проясняется. А в этом случае ничего не происходит. Каждый раз человек получает очередную порцию помоев, после которых ему нужно восстанавливать свои психические силы, и каждый раз сам себя спрашивает относительно обидчика, почему он так делает. Необходимо избавиться от тяжкого груза прошлого и начать жить настоящим, расстаться с детскими обидами на маму и папу и вообще перестать обижаться. Понятно, что другого не изменить, и другой вас свои психологи не нанимал. Другой, может, и несчастен, но вообще-то не видит никакой проблемы в том, что творит. И, конечно, главная задача человека, который чувствует постоянно, что конкретный кто-то его обижает, унижает, прессует, убивает самооценку, это защитить себя, позаботиться о себе. Не уходить в психологическое Шерлок-Холмство, а прежде всего подумать о себе. Что со мной происходит? Что я чувствую? Почему я даю так с собой обращаться? На деле все намного сложнее. Люди могут годами находиться в подобных отношениях в семье, на работе, с друзьями, потому что так привыкли и не знают, как по-другому бывает. Потому что привыкли винить себя. Потому что боятся что-то или кого-то потерять. Боятся, что откажутся от этих отношений, а других не будет. Ну и вообще, как уйти из отношений, если это твой пожилой родитель, или муж, с которым много детей и нажитое имущество, или это начальник на очень перспективной работе? Так что же делать?
Возможно, понадобится помощь психолога, чтобы лучше понять ситуацию, увидеть повторяющиеся сценарии в отношениях и постепенно высвободиться из ловушки. Это будет уход из дискомфортных отношений, навык защищать и отстаивать себя, поддерживание дистанции. Научиться слышать себя и свои чувства, быть собой, защищать свои интересы, заботиться о себе, любить себя, жить своей жизнью и радоваться счастью. Поделитесь в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Не забудьте подписаться на мой телеграм-канал, чтобы не пропустить самое интересное. Ссылка будет в описании к видео. А я благодарю вас за лайки, репосты и отзывы. До новых выпусков. Пока!